Иное измерение русской культуры. В защиту гимна Бороде. Приписывается Михаилу Васильевичу Ломоносову. Читает Евгений Бразов-Прыжковский. О страх! О ужас! Гром! Ты держишь за штаны, которые висят под ртом у сатаны. Ты видишь, он зато свирепствует и злится. Дырявый красный нос, как печь халдейска, дымится. Огнем и жупелом наполнены усы. О, как бы хорошо коптить в них колбасы! Козляты малые родятся с бородами, коли много почтены они перед попами. О, польза! Я одной из сих пустых бород недавно удобрил бесплодный огород. Уже и прочие того ж себе желают, и принести плоды обильны обещают. Чего не можно ждать от сих мохнатых лиц, где в тучной бороде премножество плашиц сидят и меж собой, как люди рассуждают, других с плашицами бород не признавают, а признают лишь тех, кто молвит про козлов, возможно ли быть у них столь много волосов. Опубликовано в книге «Сочинение Михаила Васильевича Ломоносова в стихах» под редакцией Арсения Ивановича Веденского. Санкт-Петербург. Издание «Маркса», 1893 год.